Здравствуйте, дорогие подписчики. Я вот сделал кабину, самолет, который плавает, биплан, что ли называется. Если я ошибся, напишите в комментариях, как называется. Такие самолеты, которые на воду приземляются. Вот. Это вот такая вот кабина. Вот тут вот. Это у нас кабина. Вот тут вот пилоты. Тут 3 пилота. Ну, вот тут как бы человечки. Вот. 3 пилота. Вот, ну вот, это дверь. А сюда вот так вот заходит, правда, места на кубиков не хватило, чтобы сюда вот шею сделать. Вот. Сейчас я прицеплю хвост самолета. Вот хвост. Он более объемный, чем кабина. Вот. Это пулемет. Вот так вот он крутится. Вон никакого механизма нет, просто вот такой вот. Это стоит и вот крутится. Я надела вот так и получилось классно. Вы спросите, зачем эта ямка? Эта ямка нужна, чтобы здесь стояло крыло. Вот тут вот крыло стояло. Ну, чтобы она могла маневрировать, там, вставать. Сейчас я покажу. Вот крыло. Она может вот так вот встать. Типа, это элероны, которые, ну, самолет разгоняется, воздух снизу поднимает самолет. Или вот так вот. Вот этот вид похож на этот, как будто это вертолет. Вот тут вот такое вот крыло. Размах крыла 62 сантиметра. Длина самолета 60 сантиметров. Ну, высота где-то там 7, где-то 10-11 сантиметров. Просто я не меряю. Вот эти вот винты, они тоже сделаны из 3 деталей. Вот. Просто вот так вот делаю еще. Получилось очень красиво. Сначала я думала, что вот так вот не так сойдет двухмоторный вот такой. Но посмотрел, и оказывается размер не позволяет, он слишком большой. Вот. Пришлось, смотрите. Такие вот самолеты выпускались в 1930-х, 1940-х годах во Второй мировой войне. Вот. Кстати, я забыл сказать, что это военный самолет. Вот на этом мой ролик заканчивается к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы знать о новых моих видео. До следующего видео.